Замечание получает спортсмен красной экипировки за неподготовленную сбору. Одну очко получает спортсмен черной экипировки. Один удар. Смотри. Не торопится. Не рубится. Не смотрит. Вот проверил, как он держит. А это тоже удобно. Надо минуть. Паша не рубится. Он просто рубится на нем. Ставил. Уже снимал. Видишь, маленький. От батутов скушал. Что ты делал? Немножко шаг я знал. Ну, типа занимались. Видишь, раз-два ушел. Видишь? Все, он не бегит, хотя он сейчас бегит. Сейчас он все, ушел. Молодец, видишь? Все. Не рубит, самый главный, видишь, не бегает. Мало ушел. Ну, вот три выиграет, но не забывает. Не спали. Тренировка. Это не дает вот. Обоюдное поведение. Технически неправильно становится. Видишь, потом Шона даже часто работает правой рукой. Правой рукой, правой рукой. И очень удобно зацеп. Участники профессионала. Судим приготовить результат. Смотри именно, смотри. Второй раунд. Проходы в ноги. Как они делают. Вот руку опускай переднюю красную, да, боковой слева вообще бы дошел, рукой дошел. После финта право. Зачем руку? Сила, когда ты еще на метр кидаешь. Вот. О, ваша. Чуть выше, так. Потом, короче, 80 не сказал. Хочу. Ну, ушел. Молодец! Слава! Что он сделал? А? Что он сделал? Ну, выходил, потом на пол его уложил. Двоечки получили спортсмен черной. Очень понятно. Эй! Телефон дай. Давай защищаться давай. Красный. Сейчас уже начал руки. Слишком свободно все. Сейчас можно было бы нормально. Я видел за машину.
Участники рассеяны. Судья приготовились результаты. Показать. Участники рассеяны. А в этом бою победу нашего мастера спорта Курский Анатолий. Курский Анатолий. Участвую в ведении курса за победу на чемпионате вот, республики. Дают какой-то разряд, не дают? Дают мастера.